с собой стремляется. Розвиток пробладяйского существа, активного жидкого профессии, подпитый деяльный зерманский район, прекратительский областный прижарной администрации, нагрудит и почестная грамота областной прижарной администрации. Власа Ивана Ильича. висловили подяку голові обласної державної администрации Будьонному Михайлу Михайловичу. За корпус Катерине Сергеевне. 가르쳐 드 이유를 보내 безусловно, от имени главы государственной администрации поздравляю награжденных с их наградами. И, конечно, хочу сказать, что ваш общественный совет – это очень важная структура, крайне необходимое общественное формирование, которое нужно для того, чтобы находить у нас в обществе согласие с тем, чтобы вырабатывать позицию общественную. И, конечно, я думаю, что количество награжденных в течение время увеличится, потому что вы каждый заслуживаете награду за свою активную жизненную позицию, за то, что вы не безразличны к тому, что происходит в обществе, за то, что вы готовы эту позицию высказать, высказать ее здесь. А Ирина Григорьевна вместе с вами готова довести эту позицию до областного государственной администрации, до областного совета, до наших депутатов, всем, чтобы в дальнейшем вырабатывать единый план действий по тем или иным проблемам, которые накопились в нашем обществе. Поэтому спасибо вам всем большое, удачной, плодотворной работы, всего доброго, спасибо. На собрании присутствует 85 членов общественного совета из 133 избранных. А вы знаете, что по положению, по постановлению 996, 50% должно присутствовать. Так что кворум у нас есть. Какие будут предложения, чтобы начать собрание? Начал. собрание. Кто против, кто воздержался? Нет. Собрание является открытым. Рекомендации правления предлагаю продлить прежнюю практику, продолжить. В рабочих президиумах пусть присутствуют, чтобы присутствовали у нас глава общественного совета, председатель и его заместители. Нет возражений? Нет. Поручить вести собрание такому составу? Нет. Согласно нашему положению, в секретариат ведет протокол, и нам для дальнейшей работы необходимо избрать счетную комиссию, как всегда. Правление предлагает избрать счетную комиссию в составе пяти человек. Нет возражений? Меньше, чем в предыдущий раз, потому что нам нет необходимости такого сейчас избирать. Кто за то, чтобы численный состав счетной комиссии избрать в количестве пяти человек? Прошу голосовать. Кто за? Кто против? Один. Кто воздержался? Один. Все не принимается. Персональный состав. Правление предлагает состав счетной комиссии. Дроздову, Закорка, Коновалову, Коновалова, Исмаилова, Юклиевскую. Есть другие предложения? Коновалов болен. Прошу предлагать да, слушаю. Я возражаю против а, господина Семилова на предыдущем заседании. Он голосовал двумя мандатами. Мне очень жаль, но такой человек не должен быть. Нет, это, станции, не это не буквально за 10 минут не можно. За 10 минут до окончания товарищ ушел и оставил да, да, свои десанты, если вы помните. Да, да, да. Уважаемые коллеги, у меня есть предложение включить да, в состав, да, да, состав счетной комиссии Гаи К, Карину Петровну. Да, она активна. Правильно. Правильно. Пусть она Правильно. Да, да. Голосуем. Нет, ну. Кто за то, чтобы избрать счетную комиссию в составе двух вариантов? Сначала голосуем за вариант правления, потом за вариант, который у нас образовался. Дроздова, Закорка, Коновалов, Исмаилов, Юклиевская. Кто за это предложение? Прошу голосовать. Ну хорошо, проголосовали. Кто за то, чтобы избрать счетную комиссию в составе Дроздова, Закорка, Гай, Юклиевская? Ну, большинство. Спасибо. Счетная комиссия, прошу приступить к работе. Нам необходимо утвердить регламент собрания. Предлагается следующий порядок регламент собрания. Для выступлений до трех минут, для вопросов и ответов до двух минут. Предложение о предоставлении слова подается в письменном виде на имя председателя собрания. Выступления участников собрания по одному и тому же вопросу больше одного раза не допускаются. Решение собрания принимается большинством голосов от общего количества участников собрания. Напоминаю, 85 которые зарегистрировались и получили мандаты. Предложения, которые возникли при рассмотрении вопросов, выносятся на голосование по мере их поступления. Голосование проводится открыто, мандатами, решение считается принятым, если за него проголосовало большинство присутствующих. Ничего нового нет в этом регламенте. Есть другие предложения? Нет. Кто за то, чтобы принять такой регламент нашего собрания, прошу голосовать. Я не голосую, никто не говорит. Да, будет Учтет. Спасибо. Таким образом, регламент утвержден. Предлагается... Нам необходимо утвердить повестку дня. Предлагается следующий проект повестки дня собрания. Организационные вопросы. Первый вопрос. Избрание председателя комитета номер 9 по вопросам свободы слова, морали и так далее. И утверждение руководителя пресс-центра. Второй вопрос. Информация заместителя председателя общественного совета Родионова об участии в заседании Координационного совета председателя общественного совета при кабинете министров Украины, которая состоялась в Киеве 14 марта текущего года. Третий вопрос. О ходе проведения консультации с общественностью в 2013 году. Четвертый вопрос. О положении в общественном совете Харьковской областной государственной администрации. Пятый вопрос о регламенте Общественного совета при Харьковской областной государственной администрации, о проекте региональной программы защиты прав потребителей Харьковской области, о плане работы Общественного совета на 2013-2014 год. Восьмое, девятое разное. Какие будут другие предложения по повестке дня? Какие есть дополнения? принять за основу. Кто за то, чтобы данную повестку дня принять за основу, прошу голосовать. Я Повестка дня действительно была выставлена на сайте. Такой Какой порядок принимается. Повестка 8. дня 4. мы должны минуты, чем... Кто за то, чтобы повестку дня нашего собрания принять в целом, прошу голосовать. Члены комиссия успевает. Не Кто против? Кто против? Кто воздержался? Принимается. Спасибо. От Харьковской областной общественной организации Национальной институты журналистов Украины, в котором изложены позиции направления и состав пресс-центра, который мы создали на предыдущем собрании, и руководителем пресс-центра правление предлагает утвердить Голуба Александра Александровича. Разговор с Голубом состоялся. Я вношу на рассмотрение нашего собрания предложение утвердить городу руководителя пресс-центра. Есть ли необходимость, есть ли у кого-то желание задать Александру Александровичу какие-то вопросы? Можно, да. Можно. Александр Александрович, пожалуйста. Какая это концепция работы пресс-центра? В каком видит работу? Це всі тут для того, щоб якимось чином вплинути на те, що відбувається в нашому суспільстві. І коли влада йде на зустріч громадськості і хоче почути від людей, а як би вони бачили зміни в суспільстві, коли нам краще рухатися, що складається так, а що не так, ну, я думаю, що громадська рада для цього потрібна, і всі ми цього хочемо. А тепер, якщо ми тут тільки зіберемося і поговоримо між собою про те, що краще, що гірше. І е, у нас не буде зв'язку. Ми то громадська рада, і ми представляємо різні е, організації: е, добровільні, і валідні, інші. інші. І е, коли ми тільки між собою тут будемо говорити, я думаю, що цього буде дуже мало. Е, на жаль, на сьогоднішній день на території Харківської області проблем накопилося дуже багато. і Для того, щоб ми могли почути е, ту широку громадськість, яка складає близько трьох мільйонів населення, і щоб та громадськість почула нас. То оце про служба для цього і потрібно. З одного боку, ми повинні збирати думки, пропозиції, які йдуть від людей, а з другого боку, говорити про те, а що ж ми говорили на громадській раді, прийняли які рішення, що в кінцевому результаті влада схвалила і підтримала, і які програми ми складаємо зв'язку з цим. Ну от я й бачу, у цьому саме і роботу прес-центру. Як її можна робити? Можливо, найпростіше, звичайно, це треба, щоб був сайт. Інше, ми можемо випускати, скажімо, поквартальні або попіврічні випуски, ну, скажімо так, як це робить, от збірники, робить міська рада. От такі от такі. Бюлетені так. Потім ми можемо проводити прес-конференції різні. Ми можемо готувати виступи керівників. Комітетів чи і просто членів громадської ради з якихось цікавих питань і тих людей, які найбільше в цьому знають. Ну, власне, я і бачу в цьому роботу громадсько прес-центру громадської ради. Конкретні питання, будь ласка, я не хочу багато часу займати. Вопрос? Вопрос? Было с самого начала и называлось... Центр предполагается, что имеет свое помещение, со своим оборудованием и так далее. Да. Печать, бюджет и прочее. Да, Нет, ну это... С да, ну, это... это... самого начала мы и думали назвать это пресс-служба. Ну, вот... Иван Ильич, ну мы уже приняли на предыдущем собрании, не будем возвращаться к тем дебатам. Я просто спросить хочу, Александр Александрович, а где вы определите себе место работы? місце роботи. Ну, в мене то офіс є, але Вот, вот, вот. Отвідно. Якщо, да. Якщо потрібно, можна використовувати мій офіс редакції Селянської газети. Да, Гадиться. Вот. Там, де ми використовуємо для э, національної спілки журналістів Харківської області. Ще є да, да, питання? Ні, питань. Так, будь ласка. Подивитись про дисциплінар про центр громадських прав інших обласних держав. Ні, на жаль, не. я не був членом громадської ради минулого скликання. І... Взагалі, ну, так, але я зараз не зможу з вами. Я, я питаю, я за питання тому, що ні водій громадської ради по державної адміністрації ні пресцентрів, ні Фейсбук. Натомість. по постановлению Створена при областной державной администрации. И ничего не заражает, використовувати прес центр цієї адміністрації. Я прошу ваше. Пашкинов. Так Це чем? Можно? обсуждается. можно. Можно вопрос? Да, У меня был вопрос вот к Владимиру Анатольевичу. А что, по, что мешало два года до этого использовать пресс-центр, пресс-службы э, ХОГА? И как он работал? А как он работал? Знала об этом общественность или нет? Чистый Его не использовали, я могу да, это утверждать. Были, были пресс-конференции, громадские рады выступали, обязательно знали две позиции. Да, пожалуйста. Я перепрошую, когда вы я, я не хочу, хочу чтобы вы подумали о том, что противопоставляется пресс-центр, создаваемый громадской радой, и пресс-центр работы мечта. Это нонсенс. Громадська рада адміністрації. це е... ремарка. Дуже прикро, що з перших хвилин оцієї нашої роботи, хоч сказано, що нема протиставлення, але це протиставлення держадміністрацію вноситься відразу. Чому я так це розстрілюю? По-перше, тому що. На засіданні громадської ради вирішено було питання про створення прес-центру. Перше, зараз повертаємось ми знову до цього питання, і нам пропонується співробітництво і пряме підпорядкування, так би мовити, прес-центру оберзадміністрації. Ви бачайте, минулі скликання, як вже було сказано, показали, що такий досвід неприйнятний, це недієвий механізм. До того спілка журналістів. Як очолює Голуб має цілком високу кваліфікацію, знання, можливості для того, щоб цей прес-центр працював. Більше того, з досвіду нашої співпраці правління національної спілки з прес-центром Харківської обержадміністрації, цілком очевидно, що такої співпраці не існувало. Моя пропозиція – не повертатись до цього питання, а проголосувати за те, що було вирішено на минулому засіданні в Україні. Тобто Сергій Львовов в качі співпроводителя? Совершеною. Можна? Я по питанню прес-центру, який ми обговорювали про Штатське депутатське збройне збройне, я представляю обласну організацію ветеранів України, которая в своєму составе насчитывает 1456 країнних організацій, 43 городских и районных организаций и насчитывает 560 тысяч ветеранов Харьковской области различных направлений. Я о речь была э, прошлый раз и было мнение высказано, его никто не услышал, я хотел бы просто повторить. Наша областная организация участвует в общественной жизни и области. Мы сегодня, завтра заканчиваем первый этап старта эстафеты освободителей Украины в Изуми И на протяжении с 1 февраля я сейчас задам вопрос. С 1 февраля по 22 марта, два месяца идет этот марафон, нас всегда сопровождали средством массовой информации, которые по нашей заявке, по нашему плану, мы обращались в пресс-центр областной администрации, выделялось. Завтра едет у нас представители шести телекомпаний, которые обеспечивают. Поэтому вопрос. Они профессионально эту задачу выполняют. Вы сможете профессионально выполнять пресс который планируется избраться нами. Если не может, зачем он может? Ну, как не может? Не, ну, не может? Может, не может, не может это определить Решение было принято, поэтому... Да, -да, -да. да, мы задаем вопрос. Саша, можно я задам, Александр Александрович, Уважаемые, Я думаю, что это начало нашего разговора. И я думаю, что мы на заседании правления тихо, спокойно обсудим этот вопрос. То, что написано и нам дано вот, в ваших предложениях, в общем, это в общих чертах, а сама схема, поскольку она никогда не была принята и не работала, мы ее должны обсудить, зная друг друга очень давно и понимая свою роль в этом, о том, что персональная ответственность несет председатель, заместитель, член управления, председатель комитетов, и каждый, который употребляет слово «общественный совет» и высказывает свое мнение или мнение общественного совета, оперируя этим, решения, мнения, предложения, какие-то мероприятия, все будет, я думаю, что согласовываться и без руководства это не произойдет. Я не вижу здесь, я тоже для меня немножко удивительно, Владимир Анатольевич, нарушение или не нарушение, постановления э, если этот орган отпадет, как ненужный, не, не, не требуется сейчас, пока на на тот период становления не идет речь о деньгах, не идет, я не вижу здесь никаких трудностей. Тем более здесь, в составе общественного совета, у нас есть еще другие уважаемые журналисты. Мне бы хотелось начать работать. <говорот> <просить> <говорот> Не хоче такої прес-служби, прес-енду, щось інше. Ну це добре. Вирішуєте він, чи не зніможні. Вже є. Рішення приймали. І коли представники облдержадміністрації адміністрації чомусь не хочуть заявити власності, це виникає, викликає певні підрозділи. Зрештою, в мене роботи без того дуже багато. Не потрібно, ми не будемо працювати. Будь ласка, не вибирайте. Уважаемые члены совета, я искренне благодарю совет проекту мудрость принятия решения на предыдущем нашем собрании о создании пресс-центра. Если вы думаете, представьте себе, что мнение Совета может да не заботать с точки зрения. Мы вопрос создания да. пресс-центра. Меня настораживает то, что мы не пытаемся торпедировать принятое ранее решение. Это не белая честь тем, кто это пытается делать. Это заслуга Харьковского совета. Пусть все берут пример, если такого примера нет в Украине. Таким образом, ставлю вопрос по голосованию. Кто за то, чтобы утвердить голову Александра Александровича руководителем пресс-центра общественного совета при Харьковской областной государственной администрации, прошу голосовать. Кто против? Как утвердили, вот так и раз, разгоним, я извиняюсь. Если будем недовольны работой. Переходим к следующему организационному вопросу. Кто против?